Как сходить по большому в лесу так, чтобы вам было удобно? Конечно, многим людям неудобно сидеть на корточках для того, чтобы сходить по большому, потому что слишком большое напряжение и неудобное положение. Поэтому представьте, что столб это дерево. Берете старую ненужную футболку и обматываете вокруг дерева вот таким вот образом. А далее просто хватаетесь за футболку и идете максимально назад. Таким образом, рефлекторно у вас создается напряжение, благодаря которому вы сможете сходить по большому, и тушенка выйдет в пластмассу. Пользуйтесь!